Пробег машины почти 200 тысяч, там без копеек. На улице 0. Вот капель слышно. А сейчас мы заведем двигатель и еще раз послушаем, как стучит мотор. Машина Америка, 8-й год. Двигатель 2,4 литра, бензин 92-й. То есть в Америке был регуляр, а здесь, естественно, 92-й. Вот. 95-й не лью. То есть сейчас мы заведем двигатель, еще раз послушаем без нагрузки и с нагрузкой. Еще раз хочу сказать, что двигатель так стучит примерно, наверное, 60 тысячи. Где-то 1060-80 было, и мотор начал издавать вот эти стуки. До этого я не обращал просто внимания, либо этого стука не было. Ну, сейчас уже, опять же, порядка 200 тысяч. Так, ну все, капот открыли, заводим двигатель. Кстати, обратите внимание, хотел тоже спросить. Машина сейчас стоит на паркинге, завожу двигатель и ощущаю такой легкий толчок. То есть как будто машина приходит в движение. Может быть, сейчас это будет на видео. Не знаю, что такое, но это я вот замечаю уже несколько лет подряд. То есть заводим двигатель и ощущается легкий толчок. То есть если бы она не стояла на паркинге, она бы, естественно, поехала. Заводим двигатель. Сейчас обороты повышены, поэтому может быть вот такой вот стук, он как бы сливается, то есть он стучит подряд и не выделяется. Сейчас может быть мотор прогреется, мы услышим его посильнее. Локализация, мне кажется, где-то вот в этой стороне. Вот так вот локализация стука. Ну сейчас посмотрим. Давайте сейчас я включу драйв и посмотрим, какой будет стук двигателя. Вот, кстати, он начинает проявляться, то есть как будто мотор без масла. Так, включаем драйв. Главное, чтобы ручник удержал. То есть вот двигатель начал постукивать. Опять же вот локация где-то вот так вот, здесь вот, наверное. Значит, сразу говорю, что приводной ремень снимал, заводил без приводного ремня, все равно стучит. Много посмотрел интернета и, собственно говоря, ну, проблема такая, очень размытая. То есть конкретно никто ничего не нашел и не написал. Так, давайте снимем опять с драйва. Получается, этот стук происходит под нагрузкой. И, кстати, на ходу он тоже прослушивается, но такой, знаете, шелест такой легкий. Вот, но я его слышу. То есть, опять же, один из подписчиков написал, что на ходу он тоже должен услышать. Да, действительно, я его слышу, просто внимания не обращал никогда. Так, ну что, ставим опять драйв и попробуем сейчас поискать источник. Ну как? Вернее, он не находится, но я просто с телефоном похожу, послушаю.
мотор, правда, еще не нагрелся. Мотор бы нагрелся. Но все равно уже достаточно хорошо слышно. А сейчас даже не пойму. Вот локация здесь, мне кажется. Такое ощущение, что мотор без масла работает. Ну, здесь тоже слышно, но не так сильно. Здесь тишина. То есть вот как-то здесь вот, наверное, скорее всего. Некоторые говорят, что стучат поршня. Я не знаю. Еще раз говорю, порядка 200 тысяч, там без копеек машина прошла. Все, спасибо.